Но все же самое лучшее средство и от тоски, и от плохого настроения, от плохой погоды даже, и от всех видов депрессии, это, конечно же, маленькие витаминчики под торговой маркой Корги. Эти маленькие энерджайзеры и сами не грустят, и другим не дают. Всегда мне поднимают настроение их бесилки. Вот при любых обстоятельствах каких-то невнятных, когда что-то так грустно, тошно, обидно, я принимаю магний, витамин D и маленьких коржат. Даже коржат в первую очередь. Ва, такие разборки. Гуляют у нас две девочки. Триколорочка и Мраморная. Обе девицы свободны. Триколорочка — это девочка-павочка. И Мраморная девочка Флора. Такие красотки. Девчонки ищут свои семьи. Они, конечно же, имеют прекрасное происхождение, родители чемпионов, родители у нас с тестами по здоровью, причем с очень хорошими тестами по здоровью. Такой маленький бегунок, Флорка, Флорочка, веселье какое. Поэтому малышки достойные самых лучших рук, ответственных. Вот такие у нас бесилки. Девчонки! Девчонки! Девчонки-хулиганки! Кто хулиганка? Хулиганки! Ой, хулиганки, хулиганки, хулиганки. Флорка, ты хулиганка? Ой, хулиганка. Лянь, ее в кадр невозможно поймать. Ну-ка, подожди. Сейчас мы тебя подловим. Вот ты где. Ты маленькая ртуть. Ой. Кто хулиган? Я хулиган. Точно. Вот такая красотка. Ой, что тут происходит? Кто-то ест мои ноги. Кто это? Павочка, это ты? Это Павочка. Неимоверно ласковые, игривые девчонки. Это просто моя радость. Вай, кусайся. Остальной народ тусит в щенятнике. Специально показала отдельно девчонок, потому что в толпе там не поймешь, кто есть кто. И щенки еще не разъезжаются, пока подрастают, их 9. И, конечно, рассмотреть там отдельного экспонента очень непросто. Поэтому показываю вот отдельно. Девочка Мраморная у нас свободна. И девочка, такая девочка Триколор. Гав. Павуся, пава. Ой, какая хорошая. Ой, какая ты деловая. Да, вот такие девчонки. Такие девчонки у нас. Ой, какие девчонки смелые. Ой, кто красотка? Ух. Ну что ж, на этом мы с вами не прощаемся, но говорим вам до свидания. Если наши девочки затронули ваши сердца, стучитесь в личку. Всем пока!